Так, погулял, нашел веселое место. Без костра, хоть и бестолковая вся поездка, но без костра уезжать нельзя. Даже топорик взял для этого. Хотя мог бы и без него обойтись. Ну ладно. Так, должен разгореться, никуда не денется. А можно и чай сделать. У меня все с собой есть. Ну, никаких приспособлений делать не буду, как обычно. Сделаю примитивным способом на палочке. Сейчас вот покурю. А курить надо бросать. Как сказал один мужик, последние дни долеживая в хосписе. А курить бросишь и будешь рычать на всех ходить. Ой, я знаю. Пробовал. Как? Ну, избитая фраза, Марк Твен. Курить бросьте, это очень просто. Я это делал много раз. Вот, самый примитивный, быстрый способ. Можно было вообще подержать. Ну, воды-то немного, жар большой. Ну, ладно, палочку он приспособил. Фу. Так, ну-ка, что мы тут? Чай и брусника. А вот кружки я не раз показывал. Это в Сибири у геологов научился. Ну, таскать с собой постоянно. Лучше потом бросить. Это вот нормальная консервная банка и обернута берестой. Кто-то мне говорил, вот она там, что-то с... Ничего с ней. Сколько лет хожу, и выбросить не жалко. Но я не выбрасываю. Это еще интересно, эта кружка у меня с Сибири, с 76-го года. Вот. Так, говорить ничего умного или глупого, как я всегда люблю, не буду. Все сказал и говорит телевизор, интернет. Ничего более умного я не скажу. Свое мнение я ранее высказывал, что повторяться. От нас все равно не зависит. На народ плюют везде власти. Ну вот опять начал. Ну что, так и есть. Паны дерутся, а у холопов чубы трещат. Вот так вот. Ладно. Как будет, так и будет. Ну, надеюсь все-таки, что возобладает разум
у всех. Ну, не у всех. У всех не может. Когда на запад гляну, там такое слово уже просто у них в сознании, в лексиконе нет. Ладно, хрен с ним. Так, ну что, костерок догорает. Походил я, погулял. Сейчас обратно еще. Сколько? Да недалеко тут. Где-то километра 3. Но сегодня хоть гулять было приятно. А то как приехал, снег. А вот живности, ну, 2 куропаток, 2 куликов видел. Ну, на севере вообще весна, вот, в плане птиц бедная. Ну, чуть попозже будет, там певчие птички появятся, но все равно, это не средняя полоса, где в лес зайдешь. Хотя тоже, даже вот последние десятилетия орнитологи отмечают, в средней полосе какая-то глухая весна стала. А я там вырос, знаю. Особенно вот весной на тяге Вальшнапа. Вечером стоишь, от птичьего вот перезвона голосов просто звон в ушах. А на севере всегда так было. Если почитать исследователей вот 19 века, многие отмечали, что весна какая-то очень тихая. Нету щебетания птиц там таких, порханий. Заполярье